Привет. Привет. Time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, a lot of pages to forget. I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. Alas, so easy to pretend, but everything will last for a now. Смелые девчонки. Решились на полет. Музыка такая. Бодрящая. Что-то загудело. Ну что, девочки, красотки, я их не вижу, прикинь. Я будто пешком туда иду. Попробуй зайти, может тебя не выгонят. Это они летят? Ну как будто бы. Не пойму. Так медленно. Такое ощущение, что они на месте стоят. Я же говорил, веса не хватит, посередине остановить. Два скелетона. Прокатились. Вот это. Нет, мы застряли, но мы не застряли одновременно. Это мужик, да, тянет ее? Да? Да. Да. Ну, мужик мог бы посильнее, может тянуть, но мне стрёмно. А почему маленькая держит? Не знаю. А это у меня сил не хватит держать.
На этой бы и я, наверное, смогла бы. Потом бы убыстрила. На этой бы и я смогла, а потом бы в быстром темпе показали, как я. Это пошустрее бы, может, пошла бы. Ну, может. Но вряд ли у них 80 в месяц на двоих. Два скелетона. Я думаю, что так медленно. Ну, вода на 2 метра где-то, видишь, столбы. Да. Ты посмотри, пляж-то где. Ну. Нам до пляжа идти. Скелетоны! Это что было? Это что за аттракцион был? Вы сейчас расскажете, что это было. Я вся мокрая. Фу. Слишком легкие. Мы так и поняли. Мы в какой-то момент... Так пошли тогда, я с Дианой, ты с Ингю. Да? Диана, как впечатление? Мы худыши. Мне понравилось, но только что было медленно, мне не понравилось. Это же для меня этот. Так наоборот, ты быстро пролетел и все. Оно тянется, я думаю, когда там конец-то уже, а мы все останавливаемся. Да. Нет, так я и говорю, это для меня. Видишь, тоже медленно. Вот такой маленький полет. Я говорю, это аттракцион для меня. А почему мы остановились? А почему мы остановились? Меня с мамой. Вот мы с Ингю, я тогда с ним летала, я быстро пролетела. Мы прямо вообще... Во-первых, нас, кстати, долго собирали. Она ей неправильно одела вот эти штанишки. Мужик это увидел, он ей их переодел. Штанишки. Снаряжение. Слава богу, я успела добежать. Ой. Я смотрю направо, а нам там какой-то чел в круге такой, А, но... вот такой вот, привет! Маша, мы летим сверху, а он прямо из воды, из моря в круге лежит. Привет, Маша, нам. Взяли фотографии. Я не знаю, можно помахать или нельзя. Я же первый раз, значит, надо держаться за веревку. Можно, одной рукой бы подержала, надо было помогать ему. Мне страшно. Ой. А значит, можно купаться, да? Купаться можно, вон, видишь, люди купаются. Я хочу купаться. Ну, да, бесстрашные. Так можно, наверное, потому что мало Так, воды. потому что там мелко везде. Какая акула там? Какая акула? Акула. Нас бы уже сожрала эта акула. Как она вас сделала? Потому что она подпрыгнет и сожрет нас. Понятно. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. Water's getting deep now, water's getting deep now. Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down. Привет. Подпишись, поставь лайк, напиши комментарий Сумасшедшая женщина. и поделись с этим видео другом. Продолжается наша вечериночка. Наш пикничок. Так вот все вот как сидят, значит, там в беседочках.
культурно, под зонтиками. А мы что? А мы на сцене. Мы это, артисты. Вечером выступать будем. Вечером будем выступать. Пакет, там что, только такая вода? Вкусная курочка у нас, Пиво. роллы с разными вкусами. 그럼 지금 가야 돼. Мы их так называем роллы, а они называют 30분 마감이야. путешествие. 엄마 착해. 엄마 좋아도? 엄마 좋아. 그럼 제가 전화를 드릴게요. 네. 아빠. 어, 아빠. 와. 아빠. 이제 어디 가? 아빠랑 지금 You and me, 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 you and me. 안 왔어? 옛날에 한 번 왔어. 도연이랑 아, 해봤지. 맞아. 한번 했어? 모르겠어. Перед нами. Мы приехали, а вы снимали, как мы там вам машхали? Кстати, я за рулем Нет, не была. видно. Мне же тяжело Даша, с Иваном. Даша, я за рулем была. Фу. Где Прикольно. парковка-то? Это что такое? Ну, какие-то зеленушечки. Где парковка это? А? Где эта парковка? Какая парковка? Ну, типа для этих. Там, ну, недалеко от того места, где мы сидели. Причем Нет, просто Индю говорит же, тут нельзя оставлять машины. Что? Сиван, ты что меня так редко схватил? босоногие. А, да зачем? Удобно. Там куда ушел? Проверить, можно ли туда зайти или нет. Это куда? Ну, там тоже море, там такой пляжик с ну, не пляжик, наоборот, там камушки. На правую сторону, что ли? А? Туда? Прямо, да, вот туда. Ты ехала за рулем? Да. Нифига себе, даже я не ехала. Почему никто не сказал, что надо обувь надеть? Ну, что тебе? Это же полезно. Потому что ты спросила, можно босиком? Я сказал, можно. Я не знала, что мы будем ходить по камням. 여기는 이 비치가 아니라
Толь. 돌 Ну я говорю, не пляж, здесь каменный этот. Ау. Забираемся. Ух. Сиван, смотри, кораблики. Они долго в воде стояла, брус. На лодке. Давайте возьмем лодку. 우리 하자. Сердце. А тебе какие надо? Ползай. Диана, ты прыгать собралась? Опасно. Поехали! Мама, мы ушли. Пока, мама. Сиван, смотри, пей. Пей. Иди пей, пей. Ой, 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 ой. Такая деревенька. Что, погнали? Погнали. 내비게이션 켜봐야지. Навигейшн? Навигатор, говорит, надо включить. Курсы вождения молодого корейского. Тормоз-то нажимай. Ты зачем так резко? Потихонечку газ, потихоньку газ. Потихоньку. Ты сильно крутанула. Налево поворачивай маленько рулем. Тебе... Поворачивай чуть-чуть, поворачивай. А что не едет? Ну чуть-чуть газани. Ты резко газуешь. Вот, давай. Молодец, Диана. Вон Диана, посмотри, наяривает. Диана, молодец. У меня только начало получаться, он говорит, вылазь. Давай кружочек еще. Давай за ними едь. Так, ралли. Дакар, Париж. Тёма, что такое? Что, котеночек? Ой, что папа делает? Можно папу поехать? Папа тоже хочет порулить маленько. Ну что ты смотришь, подпишись. Все, чао. Пока. Иди сюда. Пока-пока. Ой. Вау! Нас обняли. Он до сих пор не пришел?
начался наш прекрасный отдых возле дома. Что, солнце? 40 минут езды от дома. Вот это беленькое, это что, солнце? Где? Не, это там. Вот солнце. Побежали. Даша, знаешь, какую фотку можно сделать? Все, переезжаем. Надо такие делать фотографии. Побежали? Побежали. Все, она удрала. Давай, Сиван, еще раз.